Вот, дорогие друзья, мы по истечении почти 100 лет вновь внесли на колокольню колокола. Вот здесь как раз-таки то место, которое сейчас мы видим с дефектами. Вот отсюда был сброшен на паперть колокол, который ее пробил. Это все со слов жителей, очевидцев этих событий, которые в том числе передавались из уст в уста. И представляете, вот такое вот событие через несколько десятилетий. Возрождаем то, что пытались разрушить. Но это урок, это исторический урок, из которого нужно сделать правильные выводы и такого больше не повторять. Слава Богу за все. Скоро колокольня заговорит, храм заговорит. Аминь.